раз я трепал воровской рыжий мех, и плутом бывало не сладко. Высиживать яйца могли без помех пеструшки мои и хохладки. Бывал я отважен и неутомим, расходовал буйно селенку. В грозу, помню, гнался за лисом одним, ему не забыть эту гонку. А нынче мой хвост безутешно повис, и сам я печалью измаян. Ты, брат, постарел для охоты на лис, сказал в понедельник хозяин. Не больно-то весело цепью греметь, спросить у пса у любого. Но будешь греметь, коли хочешь иметь к обеду остатки жаркого. Жаркого. Не очень-то сладко зависеть весь век от кожаной плетки свистящей, но вспомнит хозяин, что он человек, и косточку бросит послаще. И послаще. Я не из кошачьей породы подлиз, и кормят меня не напрасно. Я сторож, я кур, охраняю от лис, и курам со мной безопасно. Безопасно.